Здравствуйте, Запорожцы! Вы знаете, у меня, как и у Сергея, будет вступление про балкон. Сергей со своим 195-сантиметровым ростом поднялся на шестой этаж, где-то в центре Запорожья, и увидел коррупцию. И это его талант, его гений видеть пронзать своим острым журналистским взглядом, видеть то, что мешает нам жить нормально, жить с достоинством. Я поднялся, я впервые в вашем городе, я, если честно, ожидал увидеть такой обычный, депрессивный постсоветский город, унылый, с разбитыми дорогами, с хмурыми лицами я, я должен сказать, что я, ваш город опроверг вообще все представления о нем. Я тоже поднялся на балкон. Слева я увидел очень монументальное, очень интересное бывшее здание обкома, которое напоминает о 20 веке в нашей истории. Справа я увидел Днепр, остров, какой остров? Хорт. Хортица, да? Хортица это не водка. Хортица это что-то совсем другое. Я я почувствовал себя, да? Я почувствовал себя после того, как мы были в Черновцах, в Ужгороде, Вроно, Житомире, Северодонецке. Я почувствовал себя в сердце страны. И оказавшись в сердце страны, я реально очень, очень волнуюсь, потому что здесь ты чувствуешь, что через тебя проходит огромное количество линий, которые идут из глубины, из толщи веков. Но я хотел бы только про две таких линии сейчас сказать, перед тем, как я перейду к основной части. 16-17 век, Хортица, Запорожье. Запорожье не в смысле города, а в смысле первой свободной республики свободных людей, которые даже тогда еще не назывались, как мы сейчас называемся, украинцами. Но это люди, которые, собравшись в свободной от вельмож, от панов, от бояр, на свободной территории, куда не могли добежать мытари, не могли добежать стрельцы, собрались и стали строить свою жизнь. Жизнь, которая была основана на принципах свободы, справедливости. И, конечно, каждый мог строить свой личный успех на той земле, где не было начальника, где не было кнута, где все были равны. И это то, что стало потом центром нашего с вами украинского, украинской державы. Державы, где, в которой нет панов, в которой нет холопов, в которой нет царя, в которой все равны, в которой мы решаем наши вопросы и проблемы обсуждением, мы выходим на Майдан, если нас что-то не устраивает, если Гетман что-то уж совсем оторвался от народа. И это сердце Украины, сердце украинской истории, сердце, сердце украинской идеи. Но, конечно, с восьмого этажа виден не только 17 век. С восьмого этажа виден 20 век. Трагический, великий век. Для Украины. Промышленный потенциал, который, которым гордится Запорожье, мы все понимаем, что он куплен кровью, страданиями. Мы понимаем, что если бы не тоталитаризм, если бы не та власть, которая готова была отдать за свое самосохранение любое количество жизней, сегодня наша жизнь была бы гораздо счастливее, свободнее. Но... Времена не выпирают. Наше прошлое очень искалечило, очень искривило, согнуло, но не сломало. Не сломало. И то, что мы сейчас живем в свободной стране, то, что мы не боимся говорить, обсуждать наши проблемы, это наша победа. Это наша победа, а теперь нам нужно держать еще одну. Это победа, которую нам только предстоит одержать. Это победа над нашим неверием, над тем, что нам последние десятилетия внушали, что все одинаковые, что важно держаться в своей хате, которая, как известно, с краю. Нам внушают, что альтернативы, альтернативы тому, как мы живем сейчас, а мы живем не очень хорошо или очень хорошо, Хорошо живем? Мы живем с достоинством, но мы живем бедно. Мы выживаем, а мы не должны выживать. Мы должны показывать миру примеры того, как люди, свалившие сначала диктатора, который думал, что у него все схвачено, все куплено, который думал, что вот вы — это просто мусор, да, что достаточно своих ментов, своей прокуратуры, вы не подниметесь, не встанете, не скажете, что вы о нем думаете. Мы его победили. Потом мы победили другого диктатора. Да, мы его победили не до конца, мы еще не вошли в Москву для того, чтобы помочь братскому русскому народу освободиться от оккупантов. Но сначала, сначала мы должны построить свободную жизнь в свободной стране, чтобы люди не покидали Украину, чтобы люди не ужали из Днепропетровска, из Одессы, из Запорожья из города с огромным потенциалом и промышленным, и туристическим, и человеческим. Так вот, когда вы услышите в очередной раз по телевизору, что рук за это группа горлопанов, популистов, людей, которые все обещают, но ничего не могут на самом деле дать, я просто хочу сказать, что это вранье, ложь и инсинуация. На самом деле, те, кто так говорит, это троечники, второгодники. Это люди, которые вместо того, чтобы работать на свою страну, ну, предпочитают работать на свой карман. На самом деле, то, что предлагает рук за это никакой не ни третий, не четвертый, не пятый путь. Это обычный путь, который делает страны богатыми, успешными и свободными. Мы предлагаем предлагаем вернуть себе контроль над нашими жизнями. Контроль над тем, как мы строим свою карьеру, как мы делаем свой бизнес, как мы воспитываем своих детей. Для этого нужно всего ничего. Для этого нужно поверить в то, что ту систему, которая нас лишает права голоса, лишает права выбора, поменять. И вот Наша программа она построена на трех принципах, на тех же, наверное, принципах, на которых строилась запорожская сеть. Это свобода. Никакой бюрократ, никакой начальник, никакой боярин, никакой воевода не должен, не должен распоряжаться вашим будущим. Ваше будущее оно только в ваших руках. Наше будущее в наших руках. Для этого, для того, чтобы вернуть себе это будущее и Строить сильную страну нам нужно провести очень много реформ. Но это не какие-то придуманные в кабинетах реформы. Это реформы, которые показали свой, свою успешность в Центральной Европе, в странах Балтии. А до того они сделали богатыми страны Западной Европы, Соединенные Штаты Америки, Канаду, Японию, азиатских тигров. Это значит, что у нас должны быть низкие налоги. Это значит, что у нас должна быть открытая граница для товаров и услуг, чтобы мы могли торговать со всем миром, а не идти к таможеннику и просить его, чтобы он за малое вспомоществование соизволил что-то сделать. Много у вас открылось в Запорожье предприятий после 1991 -го года. В городе, где отличное техническое образование, где огромное количество рабочих рук, квалифицированных, лучших, наверное, во, во всей Европе? Много? Много. Я понял, вы имеете в виду ларьки? Производств, производств, которые, которые используют ваши инженерные мозги, таланты, руки. А знаете, почему ничего не открылось? Знаете, почему? Что? Что? Спасибо. Мы... Много открылось? Водка, да? Я, я понял. Водка это наша национальная гордость. Так вот, у вас должны, у вас, исходя из потенциала Запорожья, должны были открыться предприятия на десятки, если не сотни тысяч рабочих мест. Почему не открылись? Закрылись. Почему закрылись и не открылись? потому что за вас кто-то решает у вас есть люди которые считают что этого не нужно, что запорожье этого не нужно и вам нужно показать этим людям, что они ошибаются ошибаются в том что они могут решить за вас что вам делать потому что те кто не, не хочет спрашивать у кого-то разрешения они просто уезжают, они просто покидают свой город. Свобода, справедливость. Вам хватает справедливости, друзья? Вы живете в справедливой стране? Что, для, для, что нужно для, для, для того, чтобы справедливость вернулась в Украину? Нам нужен суд, которому можно верить. Нам нужна прокуратура, которая будет заниматься не тем, чем она сейчас занимается, а тем, чтобы привлекать к ответственности виновных. Нам нужно правовое государство, как во всей остальной Европе, потому что Украина — это Европа. И, наконец, процветание. Что такое процветание? Процветание — это хорошие дороги, это хорошая школа для наших детей. Совершенно с вами согласен. Это достойные пенсии. Достойные пенсии, формирование которых принимает участие каждый из нас. Это здравоохранение, это честные тарифы. И вы, тарифы, когда вы, которые вы оплачиваете, вы понимаете, что это идет не в карман кому-то, что это для того, чтобы вы и впредь могли пользоваться теплом, водой и достойно жить в своих домах. спасибо за ваш вопрос. Спасибо за ваш вопрос. Бесплатные, бесплатные завтраки. Да, мы слишком бедны для того, чтобы иметь бесплатные завтраки. Потому что у нас был дешевый газ. У нас был наркотик, да, на который нас посадила одна страна. И что? Мы стали очень хорошо жить, потому что мы потребляли десятки миллиардов кубометров дешевого газа. Да, а, а, как, а как вы будете, как вы раскупорите украинские богатства, украинские месторождения, если русский газ здесь продается за копейки? Как? Посадить, конечно. Спасибо. Друзья, друзья, я очень рад, я очень рад, что у нас есть живой диалог. И я считаю, что мы с вами с жителями других городов, с киевлянами, мы обязательно обсудим широко программу рухозачищения. Мы не будем спускать что-то сверху. Мы готовы к спору, к дискуссии, к обсуждению. Но просто так дальше жить нельзя. Через пять лет нам нужно оказаться в совсем другом месте. Нам нужно, чтобы через пять лет у нас была надежда. Спасибо. Запорожье, Я, я ухожу с этой сцены с чувство чувства волнения. Потому что, потому что ваш город, ваши лица, это, ну, для меня это источник огромного вдохновения. Спасибо. Запорожье. Thank <laughs> you.